У него есть режим просто подметания, и вот это вот вентилятор, это режим всасывания работает. Все забьет. Ну, даже для такого мусора не предназначен. Нет, он соберет. Что вы стоите, метр развернется? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, то есть он не будет искать фидер, он будет просто это помещение от угла до угла, да? Тут есть несколько режимов. Есть такой вот, да, то есть он такой планомерный, да, а есть хаотичный. Вот он сейчас хаотичный. Я недавно видел, смотрел, как робот газово хотел курицу построил. У него есть таймер 1, 2, 1, 3 и 5 часов. Чисто щетками. Пенсионочка, берется. Тут попали. Только пальцы осторожно. Вадим, ты и так, вот так же, да? Все, сейчас мы забудем. Ну, сейчас посмотрим. А ну сдвинься в одну кучу. Бланк, танцев такой, он сам ездит на заряд.